Храпит муж, как избавиться от храпа. Храп – это больная зашлакованная печень. У нас на корне языка это есть проекционная зона печени. И когда человек ложится спать, корень языка немножко припухает. Из-за этого возникает храп. Что делать? Конечно же, очищаться. В первую очередь очищать кишечник, потому что печень без чистки кишечника не почистится. Какие-то специальные протоколы только для печени принимать бесполезно, потому что все равно выводится в кишечник. А если кишечник забит, то будет просто сильная интоксикация, даже если печень что-то там и скинет, токсичную желчь. Поэтому это делается всегда совместно с кишечником. Мы рекомендуем заняться своим питанием, проходить детокс-программы, и печень будет автоматически очищаться. Просто организму надо дать для этого необходимые условия. А эти условия вы получите на алхимии питания. Приходите.